Всем привет! Сегодня 20-й день в Абхазии. Идет дождь. Я развлекаюсь тем, что хожу по гостям, куда меня приглашают, и показывают очень интересные штуки. Например, печки, камины и так далее. Вот это я сегодня и покажу. Это балкончик морской комнаты. И вот вид отсюда. Вот, смотри, как-то замечательно. А вот, вот смотри на угол дома, вот навели. Вот крыша, вот такая же крыша будет у нас, я надеюсь. Вот у нас, вот. И вот на уровне третьего, там где сейчас, собственно, крыша, я там планирую настил железный, вот из такого железа, как у нас под ногами сейчас с тобой находится, вот, из которого лестница сделана. Настил из такого железа, с такими же столиками, этими самыми креслицами, как вот на моем балконе, только на этаж выше. Представляешь себе, какой там будет вид? Да супер будет вид. Даже уже отсюда с все видно. навесиком. Вот. И вот это у меня сейчас в планах ближайших по модернизации здания. Здорово. Все лучше и лучше будет с каждым днем и годом. Несколько лет вот эти трубы с вензелями согнутые, несколько лет валялись. Я их никуда не резал, ничего. Вот пусть лежат, они нужны для чего-то. И вот я за один день я собрал этот навес, балкон был, а навеса не было. Я сижу здесь, мне неудобно без навеса. Вот, за один день собрал, были эти уголки, лежали много-много лет, вот эти вот трубы. И все это собралось за просто раз-раз и все. Ну да. Они дождались своего часа, так раз и идет. все. И все. За день полностью закрыл. Зато удобно, он как сейчас Газная дождик пала, идет. то, что называется. Вот здесь стоишь. Под И оно крышей. визуально строилось, как будто оно тут всегда было. Потому что все такое старое, вентилечное. Ну и те названия, Славненькие. старая хижина, поэтому все, Да. все в тему. Да и я уже не молод. Ну, все относительно Нет, в ну, этом всё мире. относительно, да. Да, будет такая крыша здесь, я в ней буду жить. А рядом будет балкончик с навесиком. Вот Вообще какие доступно. планы хорошие. Как у Карлсона. Да. Так что заходи чай пить. Обязательно. И плюшками. Со своим чаем и плюшками приглашают Да. заходить в На гости. балкон. На вид, балкон. на вид. В комнату не пускают, приглашают на балкон со своим чаем и Очень плюшками. гостеприимный. Да, ну что делать? Не по-абхазски, не Я в по-абхазски. чужой Не стране, по-абхазски. в чужом доме. Абхазец так бы себя не повел. Нет, Да, это ну- я такой вредный, и у меня не убрано. И угостить нечем. Все у вас там на кухне внизу. Давай, не будем. Печка в русской комнате ремонтируется. Ну, куда он заглянул? Когда эта печка, дом покупался, печка вообще была нерабочая полностью. Пришлось в духовке вырезать, искать, где воздуховод уже в трубу, вырезал духовку вот эту, и рукой залез и вычистил этот воздуховод, он был полностью забит. А сейчас мы, смотри, пробили стенку с той стороны и сделали вот здесь вот дверцу, чтобы чистить. То есть не было этой дверцы вообще, стена была. Хотя То есть нужна была бы. теперь мы чистим дымоход отсюда. А не было вообще ничего. Она была вся разваленная. И она дымила, соответственно. Для этого пришлось методом научного тыка резать эту несчастную духовку. Один рез лишний, вот тот правый рез лишний, а тот рез правильный. И через него вот я чистил. Рукой залазил отца. А сейчас я буду все это заваривать, чтобы восстановить духовку в исходное состояние. Потому что это уже не требуется. Да. И вот смотри, как мы ее отреставрировали. Новую плиту. Плита была с трещиной. Диск вон заваривал я. Это сварка еще. Чугун варить, это же ужас. Вот. Сейчас вот это все замажем еще. Что ж, поклевочкой вообще будет. Да, все будет хорошо. Мне позволили посмотреть камин и убранство другой комнаты, другой хижины, вернее, даже. Ну, дома-то, да, целый дом. Вот, камин делал Андрей сам, и поэтому хочет рассказать мне, ну, короче, что здесь было интересно. собрано 3 чертежа разных. Так, это у нас Сашка. Вот. Тут собрано 3 разных чертежа. Значит, здесь есть зольный ящик. Но в этом зольном ящике
в этом же ящике. Вот здесь вот сбоку есть шторочка такая железная, вон она. Слышишь? Она перекрывает воздуховод, который забирает воздух с улицы. А, это хорошая идея, да. Вот, то есть я могу открыть, закрыть здесь. Вот. Значит, потом зольный ящик у нас пошел. Камин самый маленький чертеж, который возможен. Он обычно без зольного ящика делается. Там у нас каминный зуб. Естественно, ни грамма железа нигде. Хочу каминный зуб посмотреть, но темно. Ну, и он рукой. Ага. Давайте подсвечу, не знаю, получится. Давай подсвечу. Сейчас. Вот туда дальше. Вот ты прям просунь камеру или голову. Здесь шамотка, здесь камера воздушная. Эта воздушная камера и с той, и с другой стороны перекрывается. То есть здесь воздух заходит в нее, здесь выходит сюда тепло. То есть вот эта камера, которая шамотки. То есть огнебезопасность, с одной стороны, шуба, рубашка. Но рубашка используется. Я ее забираю сюда. Если еще вентилятор здесь поставить, вообще будет хорошо идти. Да. Выдержку, если или затяжку поставить, я просто как бы ее можно закрыть. То же самое на той стороне. То же самое. Ну вот, дальше. Здесь я тоже окошко есть, я с трубы забираю, с железной. То есть вот это окошко, вот оно. Засунь, ну ты видишь, да? Вот, засунь. Нет, туда, вот, за трубу. Ага. Вот. Это я с железной трубы забираю. Тепло. А железная труба где? Она внутри. Внутри. Она где-то начинается вот на этом уровне примерно. Здесь, ну, заслонка, понятно. Дальше смотри, как труба уходит. Трубу провел ровно сквозь балку. Жаробезопасно. Офигеть. Ну, там угол, понятно, и уже выход в дымоход. То есть пожарникам будет проще найти причину пожара, да? Ну, красиво смотрится, скажи. Ну да. Я специально продолжил эту фальш-трубу до конца. Должно было смотреться для профессионала чуть-чуть стрёмно. Ну да. Такая вот шутка. Лестницу, вон, смотри, тоже. Знаешь, сколько я ее делал? Кошмар. Вот это. Там она витевая лестница до 3-го этажа. И еще из старых балок старого дома. Ну, крыши этого дома. Вон балка стоит. Это еще. И там дальше она. Но туда мы пока не пойдем. Не пойдем. Это тоже дерево, да, переход на это такой. Ну, это, в принципе, легко. Но я же первый раз это делал. Я первый раз это камин. Ну, ты что же первый раз печку делал? И вот так вот. Вот насколько хватает моих знаний, вот эта штука очень хорошая, вот это, что забирает воздух и тут же отдает. И на том этаже тоже дверца в эту комнату, и дверца в ту комнату, чтобы с железной трубы забирать. Опять-таки, поставь туда вентилятор, Да. и будет чума. Ну, Да. как бы так. И я еще хотел, но у меня уже лень было. Здесь можно было со стороны кухни сделать духовку и забирать вот отсюда. Вот эту сверху, прям с него. И духовочка, представляешь? Да. Но у меня уже сил не хватило. Это была уже такая. Ну супер, конечно, да. Молодец, прямо. Вкусная. Восхищаюсь. Как коллегой И по вон вкладке сушилка печки. для дров получилась. Очень. Сама по себе она тут нарисовала. Ну, то есть, как бы логично. Логично, да, уголочек Офигенно. есть. Она сама, потому что труба-то здесь, я же никуда не делал. А здесь вот змеевик, я тебе рассказывал, этот змеевик. От старой печки был змеевик в стене, хрен знает Вот эта какой, белая стена и там черт знает змеевик, где. да? Да, там жуткая стена, вообще жуткая. И тут я даже в эту трубу не входил, я гильзовал с крыши, гильзовал железными 2 толстыми трубами, нержавейкой. Я гильзовал полностью вот до сюда выходил. Потом здесь уголок идет, ну вот там где балка. Идет один уголок, второй уголок, до сюда, вот где-то в районе дверцы, чуть пониже. И дальше уже кирпичная кладка пошла. Здорово. Я забыл. Я, короче, потом взял этот самый из плиты, ну она нельзя, конечно, от плиты стекло. И за счет того, что у меня есть подсос воздуха с улицы, я сюда ставлю стекло, и камин превращается в печку. Здорово. Фактически. Потому что он берет воздух не из дома, в чем их минусы каминов, что они выжигают дом очень сильно. Большой огонь. А огонь начинает прям с тягой, знаешь, такая да. оттуда прям. А можно прикрыть, и он еще тише станет.
И это не горячая зона, это холодная зона. Это можно прикрыть, она станет потише, эта тяга. То есть ты регулируешь заслонку, ну как заслонка, да, плюс поняла. тут заслонка. И это в печку превращалось у меня. То есть там красные угли были до утра. То есть ты вечером жгешь, вот, стояла от плиты стекляшка. Стеклянная дверь от плиты. Она прям встала красиво, идеально как-то, я уже не помню. Вот. Но я так возрадовался этому всему процессу, что я там запалил. А оно до 300. Ага. И оно просто бздык. Да, надо сейчас до 800 брать. Да, но это от плиты. А нет, можно же там больше 1000 выдерживает. Заказать вот сюда стекло. И если сюда заказать стекло, вот оно рядом стоит, ты его поставил, это открыл, и это печка. Это Да, печка, то есть да. она тихое, горение, оно там вот... У тебя закрыто, у тебя нет угара сюда никакого. У тебя подсос воздуха с улицы. То есть даже этот самый. И у него нету вот этого. Вот, то есть проблема камина, что они забирают. И они открыты, и поэтому тут Да, да. Они забирают пожароопасно. отсюда теплый воздух. Это супер И вот идея. я это стекло, блин, ну что уже, как бы вот. А стекло надо как бы заказать по-хорошему, сделать сюда заказное стекло, удобно. И все, то есть это становится печкой полноценной. Но я просто так возрадовался, что я один раз, ух ты, второй потом как, ну забавно. Ну, бывает, что ж. Бывает. А это, смотри, собачка. Я зашел на улицу, на этой самой. на Из берегу моря. корня красивая. Она сама такая, я ничего вообще не делал. Собачка местная. Здорово. Вот. Кинула. Так как дождь, Надя никуда меня не потащила в город. Примерно стоит на кухне, режет Ноги мочить киви, не хочется. варит варенье из киви. С Думаю, лимончиком. и с лимончиком. Хочет домой отвезти в подарок. В Победе. Попробуй еще привези. И говорит, если привезти не удастся, то на мне все оставит, я съем. На улице дождь, никуда не пошли. На кухне сидят приглашенные рабочие, обсуждают какую-то будущую работу, поэтому не хочется им мешать. Я вот нашла книжку почитать. Книжка пыльная, сейчас ее оботру и почитаю. Если честно, 100 лет не читала бумажных книг. Надя наварила вкусного варенья из киви. Ну, прям такое вкусное-вкусное получилось. И вот я провожу чудесный вечер за книжкой, за чаем с вареньем. Ну и за хорошей беседой, когда люди подходят. Вечер Она продолжает реально играет быть 10. томным, и меня учат играть в преферанс. Так она еще в нас нахлобучивает по полной программе, потому что у нее 10 пир. Однако же, Я пока ничего не понимаю, но Есть? говорят, что я прям выигрываю. ну она все выигрывает. И как тут не упрыть? Теоретически я сейчас могу смоделировать ситуацию, при которой она сейчас проиграет. Преферанс плавно перетек в рождественский ужин. Твой балкон. Посидеть с нами. Это просто неизвестно сколько времени. Нам сделали шикарный стол. Мы встречаем Рождество, а мальчики все еще работают, делают какой-то проект. Но одно другому не мешает. По 1,5 метра вполне. Нет, разница. Всех рад видеть вас. Спасибо вам всем за участие большое, за ожидание, за новоселье у нас. У нас закончился ремонт первого этажа. И кажется, начинается огромный этап перестройки хостела. Ура, ура, что все гладенько. Все получалось. Вот. Вот, приезжайте, все. Хороший. Вечер продолжается. Затронута масса интересных тем. Съедено очень много мандаринов и апельсинов. Сверху. Дело идет к гаданию. Не, 11. Не, давай эту другую. Сейчас. Не подготовился. Не подготовился. Господом нашим не выдержал комендант. Он уже стоял на коленях в одном белье. Спасителем Иисусом Христом. Опять. 4-5. Это 5 или 11 было? 11. В конце концов, несколько нервничая, произнес Фарфуркис. Зачем нам ее звать? Зачем нам ее? Звать.
Гениально. Гениально. Это снизу. Саша задает свой Это вопрос, слушай, правда, что мы его не такое? слышим. Ну тут целый абзац одним предложением. Ну, хорошо. Ну, о, Комендант впился в раскрытую папку скрюченными пальцами. Впился. А мы-то услышали, что мы знаем. В последний раз глянул поверх бумаг на поверженного врага налитыми глазами, в последний раз с оттяжкой кинул задними лапами землю, поклокотал Землю. горлом и Землю. только втянув жадно раздутыми ноздрями сладостный аромат разложения, окончательно успокоился. И что такое? Похоже. Я думаю, что я знаю, о чем он думал, а он думает, что я знаю, о чем я думаю. А я думаю, что я знаю, о чем он думает. И нас Подошло? пришло. Мы очень хорошо поговорили. Лена, Ну хорошо, у меня тогда, как обычно, 27-я страничка, 7-я строчка. Да ты что? Да, а что? там ух нету ты, как предисловия-то. интересно. Кот смотрел себе под ноги и тянул. Мне. Потом он тряхнул головой, заложил передние лапы за спину и слегка сутулись, как доцент Дубинок Княжицкий на лекции, плавным шагом пошел в сторону от дуба. В сторону От дуба. От дуба, от дуба. да. Жаль, жаль, очень жаль. Я надеюсь, что мы с вами поработаем. То есть каждый себе загадывает желание, да? Она загадала что-то, а я интерпретирую, Я смеюсь. говорю, параллельно Мне загадываю. не важно, озвучит она или нет, я на это начал посмеяться. Я думала, что меня ждет в будущем году. Ну, в смысле, вот в этом году. От дуба ты уже ушла. То есть какие-то путешествия От дуба- Мне откуда-то. жаль, мне Пойдёшь жаль, куда-то что ты ты от дуба дальше. ушла. От всех сторон. Ну и правильно, что с дубом-то? Да, я вообще буду наугад и тыкать пальцем. Это случилось в тот год, когда сиятельный военачальник Ямаути по настоянию супруги счастливо уплатил 10 рю золотом за кровного жеребца. Что-то непонятно. Завтра Чудесно поднялся погадали. вообще. Ничего мне не понятно. Что Ну, было ты не весело. поверишь? И хруст французской булки. Хорошо посидели, поговорили про шахматы и про все остальное. Все разошлись. Мы сейчас по чайку с вареньем и тоже спать. А я прощаюсь с вами. Спасибо всем, кто смотрел. Пока-пока.